Добрый вечер. Здравствуйте. Je parle en français. Говорить по-французски. Je suis désolé de ne pas parler russe. Простите, что не могу по-русски с вами говорить. Je peux parler un peu anglais, mais mon anglais n'est pas terrible. Могу, конечно, немного по-английски, но мой английский все-таки не самый лучший. Donc je vais utiliser mademoiselle comme traductrice. Поэтому с моей помощью у нас все-таки получится. Je peux vous parler de mon dernier livre, qui est La boîte de Pandore. Хочу рассказать вам немного о моей последней книге «Ящик Пандоры». C'est un livre sur les régressions dans les vies antérieures. Это книга о путешествии в предыдущей жизни. Qui c'est qui l'a déjà lu? Есть ли в зале те, кто ее уже читал? Bon, donc je peux en parler. Donc ceux qui l'ont lu en parlent à ceux qui l'ont pas lu. Ну, пусть тогда те, кто ее читал, расскажут они тем, кто ее еще не читал. Je vais les aider. Я помогу вам. La technique qui est évoquée dans ce livre est une technique qui s'appelle hypnose régressive. Я говорю в своей книге об особой технике, которая называется регрессивный гипноз. C'est une technique qui consiste à fermer les yeux et à visualiser un couloir avec des portes. Et quand on ouvre les portes, on tombe dans ses vies antérieures. В чем она заключается? Необходимо закрыть глаза и представить, что вы находитесь в коридоре. По обе стороны коридора двери. У дверей есть номер, и эти двери ведут в вашей предыдущей жизни. J'ai pratiqué moi-même cette technique. Я сам использовал эту технику, применял ее. Ça m'a permis de visiter plusieurs de mes vies antérieures. Это позволило мне проникнуть в несколько предыдущих жизней, которые я прожил ранее. Et je me suis tellement amusé que je me suis dit que ça serait bien, un, d'en faire un livre, et deux, d'en faire bénéficier les gens. И мне так понравился этот опыт, что я решил, ну про это же мне нужно обязательно написать книгу, и было бы здорово, если бы как можно больше людей об этом опыте узнали. Ça marche aussi sur ceux qui n'y croient pas. И это работает даже с теми, кто в это не верит. En fait, on n'a pas besoin d'y croire, je ne suis même pas sûr moi-même d'y croire. На самом деле в это вообще не нужно верить. Я сам не уверен, верю ли я в это. C'est le grand avantage d'être romancier, je ne suis pas ni scientifique ni mystique. Вообще вот это вот большое преимущество писателя, то есть я на самом деле я не ученый, я не мистик. Ce qui est amusant avec la visite des vies antérieures, c'est que tout d'un coup, ça donne une perspective à sa propre vie. И что вообще интересно в том, что мы можем вдруг узнать, какие у нас были предыдущие жизни. То есть мы уже и на нашу нынешнюю жизнь уже смотрим с перспективой. Je n'ai pas été que Bernard Werber, j'ai été d'autres personnes avant. То есть я не только был всегда Бернаром Вербером, я был еще и всякими разными другими людьми. J'ai été parfois des femmes. Иногда были жизни, где я был женщиной. J'ai été parfois dans d'autres pays très lointains. Жил в очень далеких странах. J'ai fait toutes sortes de métiers. Самыми разными профессиями занимался. Et chaque fois que je reviens dans ce couloir, je peux aller visiter une de ces vies. И каждый раз, когда я вновь оказываюсь в этом коридоре, я могу оказаться в какой-то из своих предыдущих жизней. Parfois, c'est un peu comme un film vidéo, je peux aller revoir plusieurs fois la même vie. То есть это как фильм. Я на самом деле даже могу некоторые жизни, в некоторых моих предыдущих жизнях оказываться по нескольку раз. Donc j'ai imaginé une histoire où un professeur d'histoire, dans un spectacle, fait l'expérience de la régression dans une de ses vies antérieures. И вот я представил, что у меня есть герой, учитель истории, и он во время представления оказывается в одной из своих предыдущих жизней. Et l'expérience est tellement forte qu'au début ça le surprend et ça lui fait très peur. И этот опыт оказывается настолько сильным, что вначале он испытывает сильное удивление, он испытывает страх. Et après, il se dit que c'est un moyen extraordinaire, comme une machine à remonter le temps pour aller voir qu'est-ce qui s'est réellement passé, en dehors de ce qu'on apprend dans les livres d'histoire. И потом он говорит себе, ну это же прекрасная машина времени, я так могу оказаться в прошлом и узнать то, о чем в учебниках по истории не пишут. Il va découvrir que précisément, quand on utilise les techniques de régression de la vie antérieure, on voit la vérité, et la vérité est souvent
très décevante. И так он узнает, что при использовании этих техник человеку может открыться истина, и часто эта истина очень разочаровывает, не соответствует ожиданиям. La plupart de nos ancêtres ne rigolaient pas souvent. И часто наши предки жили совсем не веселой жизнью. La plupart de nos ancêtres vivaient dans des conditions très difficiles. В очень тяжелых условиях протекала их жизнь. Par exemple, je me rappelle d'une vie où j'étais à l'époque médiévale, un soldat anglais en 1200. Я, например, знаю, что в одной из своих предыдущих жизней я был солдатом в Англии в 13 веке. Et les batailles ne ressemblaient pas du tout à ce que j'ai vu dans les films. И битвы, в которых я принимала участие, совершенно не походили на то, что я видела в исторических фильмах. Ou en tout cas, il m'a semblé vivre cette vie et je peux vous la raconter. Ну, могу вообще вам даже подробнее рассказать об этой жизни. On arrive tôt le matin et on attend. Вы очень рано приходите на место, и вам нужно очень долго ждать. C'est un peu comme figurant de film de cinéma. Вы как будто оказываетесь в роли статиста в каком-то кино. Et on n'a pas de montre. У вас нет часов. Et vers la fin de l'après-midi, tout d'un coup, il y a un signal et ça signifie que la guerre commence. И вот уже к концу дня сигнал, и это означает, что война началась. À partir de ce moment-là, on ne voit pas grand-chose parce qu'il y a des cris, il y a de la poussière et nous, on nous a dit dans quelle direction il faut tirer les flèches. И вы на самом деле ничего не понимаете, потому что какие-то крики, все кричат, и вам говорят, в каком направлении стрелять из лука. Et à la fin, si on a gagné, on reçoit juste de l'argent et on se sépare, on ne fait même pas des youpi, on n'est même pas spécialement content. C'est un métier de technicien, j'étais technicien dans l'art de tirer à l'arc. И потом, если вы все-таки победили, вам просто дают немного денег, и вы даже там не говорите, ой, как здорово, мы победили. Нет, все, на этом все закончено. То есть, на самом деле, это просто такая техническая профессия, и важно просто хорошо уметь стрелять из лука. Je ne savais même pas pour quel roi je me battais. Я даже не знала, за какого короля я дерусь. Je savais juste qu'il fallait être dans un endroit, donner son nom, et après on touchait de l'argent et on repartait. То есть просто нужно прийти на место, сказать, как тебя зовут, получить деньги в случае победы и уйти обратно. Et je crois que beaucoup de soldats, on imagine tout le temps que tout le monde, ils sont férus, ils sont pour une équipe, ils sont nationalistes. En fait, soldat, c'était juste un mercenaire. La plupart des soldats dans beaucoup de batailles, c'était juste des mercenaires, des gens qui étaient payés pour faire quelque chose dans un endroit et puis ils repartaient. И нам часто кажется, что вот солдаты раньше они дрались за нацию, что они были националистами, что они как бы были частью команды. На самом деле это были просто наемники, которым платили деньги, и, собственно, поэтому они в этих войнах и участвовали. J'avais pas de maison, У меня не было дома, j'avais pas de famille, не было семьи, et tout mon argent était dans la bourse, et si quelqu'un me volait ma bourse, j'avais plus rien. и все мои деньги содержались в маленькой сумочке, которую я носила на поясе, и если у меня ее воровали, если у меня ее кто-то украл, то все, я оставался без денег. Il n'y avait pas de banque à l'époque, В то время не было банков, je ne savais même pas le jour de ma naissance. я даже не знал свой день рождения, когда я родился. Je ne savais ni lire ni écrire, Я не умел ни читать, ни писать. et je me déplaçais d'une ville à l'autre à pied, et quand j'arrivais dans la ville, je ne connaissais pas le nom de la ville, il fallait que je demande à quelqu'un qui me dise dans quelle ville il se trouvait. И я передвигался пешком из города в город, и когда я оказывался в городе, я даже часто не знал, как он называется. Я должен был спрашивать одного из жителей, как вообще этот город называется. Il y avait des tavernes où on se retrouvait d'ailleurs avec d'autres soldats, И были таверны, в которых я встречался с другими солдатами. mais je buvais pas, il y avait une sorte de bière qu'ils servaient, mais je ne buvais pas de cette bière parce que une fois j'avais bu de la bière et quand je m'étais réveillé, on m'avait volé ma bourse. И в тавернах подавали пиво, но я даже не пил это пиво, потому что однажды я его выпил, и я проснулся, и у меня не было моей сумочки с деньгами. C'était des... Comment dire? La ville n'était pas très propre, selon nos critères. Мы не жили в чистоте, мы жили в грязи, на самом деле, по нашим сегодняшним критериям. Il y avait une rigole avec des cochons et des chiens et des rats. И там были и свиньи, и собаки, и крысы. Et
La seule chose qui était un peu amusante, c'était le jour du marché. Le jour du marché, il y avait des petits spectacles de théâtre, un peu de musique. И вот самое единственное, как бы веселое, действительно по-настоящему веселое, что было в этой жизни, это было в дни ярмарок, рынков, когда были какие-то спектакли, играла музыка. Et il y avait aussi une chose étrange, c'est un endroit où les gens se faisaient opérer des problèmes de santé. И было еще такое странное место, куда приходили люди, когда у них были какие-то проблемы со здоровьем. Et ceux qui faisaient les opérations, c'était des barbiers. И там проводили операции, прямо на месте, проводили их цирюльники. Et aussi des charpentiers, parce qu'ils avaient des bons couteaux, des bons rasoirs. Потому что у них были хорошо отточенные ножи и бритвы. Et aussi des charpentiers, parce qu'ils avaient des bonnes scies. А еще там были плотники, потому что у них были отличные пилы. Et je suis finalement mort, tué par des collègues au chômage. И на самом деле меня просто убили мои коллеги, которые как раз в этот момент были без работы. Ils ne m'en voulaient pas spécialement, c'est juste qu'ils n'avaient pas de boulot, donc ils tuaient tous les gens qui se promenaient, et puis je suis tombé dessus. На самом деле, не то чтобы я их чем-то специально разозлила, просто у них не было работы, им было нечем заняться, но я просто как бы оказался в неудачном месте в неудачное время, просто не проходил. À l'époque, voyager, c'était très dangereux. Раньше вообще передвигаться по местности, путешествовать было очень опасно. Donc comme vous voyez, c'est une manière de découvrir l'histoire, non plus de la vie des rois et des gens puissants, mais de la vie du peuple. То есть таким образом, с помощью этих путешествий в предыдущей жизни, вы можете открыть историю такой, какой она была для обычных простых людей, а не для королей. Et dans la plupart des livres d'histoire, on a très peu d'informations sur la vie quotidienne des gens. Ведь на самом деле, когда мы читаем книги по истории, очень редко у нас есть информация о том, как жили обычные люди. Dans aucune de mes vies, j'étais une personne célèbre. Ни в одной из моих предыдущих жизней я не был известным человеком. Et d'ailleurs, vous-même, si vous avez été dans les vies précédentes, vous avez dû faire comme tout le monde, vous devez avoir une vie très simple et très banale. Я думаю, что большинство из присутствующих тоже в своей предыдущей жизни маловероятно, что вы были известными людьми, скорее всего, вы жили жизнь самых обычных людей. Je ne pourrais jamais prouver que c'était vrai. И никогда я не смогу вам доказать, что все было именно так, как я говорю. Mais par contre, j'ai énormément de détails qui viennent de cette expérience. Но из этого опыта я подчеркнул огромное количество разных деталей. Et ça m'a donné par la suite envie en France de faire un spectacle dans lequel je fais une hypnose régressive à toute la salle. И так как я очень много узнала из этого опыта, я решила, что я должен делиться с окружающими, и я во Франции организую представления, спектакли, во время которых я погружаю публику в гипноз. Et ça marche à peu près sur la moitié de la salle. И где-то половина зала гипнозу поддается. En fait, ça marche sur ceux qui ont envie que ça marche. Это работает с теми, кто хочет, чтобы это с ними работало. Si vous êtes en train de vous dire, oh là, c'est quoi ce truc bizarre, d'avance, ça ne marchera pas. А если вы думаете, ну что это такое вообще странное, это точно не сработает, ну конечно это не сработает. De manière générale, tout marche quand on a envie que ça marche. Вообще все в нашей жизни происходит тогда, когда мы действительно этого хотим. Quand ça ne marche pas, ça veut dire qu'on n'est pas clair, on ne sait pas vraiment si on en a envie. А если чего-то не происходит, значит, ну мы не очень искренне сами с собой. И надо спросить, а действительно ли мы этого хотим. Mais ce que j'aime bien dans cette idée, c'est que si on est comme ça actuellement, c'est peut-être parce qu'il y a plein d'autres vies dans lesquelles on a décidé d'être comme ça. Но вот что мне особенно нравится в этом всем, что здесь вот мы сейчас такие, какие мы есть, то это может быть потому, что мы сами это выбрали, и мы сами так решили. И до этой жизни у нас было огромное количество предыдущих жизней, которые привели нас вот именно к этому выбору. Ce qui veut dire qu'on a choisi notre vie, Это значит, что мы сами выбрали нашу жизнь, on a choisi nos parents, мы выбрали наших родителей, on a choisi nos talents наши таланты et notre pays. и страну, в которой мы живем. Et donc en fait, tout est parfait pour nous par rapport au choix qu'on a fait dans la vie précédente pour nous réincarner dans cette vie-ci. И на самом деле все идеально, все происходит именно так, как мы сами этого хотели. Все происходит именно так, как вот мы сами решили, как мы сами выбрали еще в предыдущей жизни. Voilà. Je vais peut-être vous poser des questions si vous voulez. Если хотите, можем перейти к вопросам. Дорогие друзья, если у вас уже появились вопросы, я сейчас передам микрофон. Спасибо. Здравствуйте, Бернат. Мой вопрос, если мы сами выбирали жизнь, то какую бы следующую жизнь хотели бы выбрать вы? Donc si vous choisissez nous-mêmes notre vie, quelle vie suivante vous aimeriez choisir? Qu'est-ce que vous aimeriez être dans votre vie? J'aimerais être une femme et écrivain.
Я бы хотела быть женщиной, я бы хотел также быть писателем. Parce que écrivain, ça me permet de voyager et ça me permet aussi de diffuser très largement les idées. Потому что когда вы выбрали жизнь писателя, вы можете путешествовать очень много, и у вас огромные возможности для того, чтобы делиться с окружающими своими идеями, своими мыслями. То есть вы бы хотели тоже быть известным? L'avantage quand on est connu, c'est qu'on peut faire uniquement ça comme métier. Вообще, что здорово, что когда вы все-таки добиваетесь известности, вы можете заниматься только писательством и ничем другим. Si vous n'êtes pas connu, vous êtes obligé de faire un deuxième métier pour pouvoir manger. А если вы неизвестны, то вам все-таки приходится еще какую-то профессию выбрать, чтобы просто было на что есть. Et puis l'avantage quand on est connu, c'est qu'on peut voyager et faire diffuser ses idées dans d'autres pays que son propre pays. Ну и, конечно, когда вы известны, у вас тут же появляется возможность путешествовать и делиться вашими идеями не только с жителями вашей страны, но и с жителями других стран. Спасибо. Ah, et vous, si vous deviez vous réincarner, А если si бы vous вы pouvez choisir votre prochaine vie, vous aimeriez être quoi? выбрать вашу новую следующую жизнь, вы бы хотели кем стать? Мне предлагают сказать, что я бы хотела стать кошкой. Ну, в общем-то, частично это правда. Но, может быть, я бы тоже хотела быть писателем, потому что в этой жизни у меня как-то пока не складывается. Ну, точнее, я уже выбрала другой путь в этой жизни, но, возможно, в следующей мне бы хотелось реализоваться в этой профессии. Quelqu'un me suggère que je voudrais devenir un chat, mais en fait, je voudrais peut-être effectivement devenir écrivain, parce que dans cette vie, j'ai déjà choisi une autre voie et ça marche pas trop. Dans la vie suivante, j'aimerais bien être écrivain. C'est un très bon métier. Это отличная профессия. Mais si tout le monde est écrivain, il va falloir trouver des lecteurs quand même. Но при этом все-таки, если все будут писателями, то кто же нас будет читать? Ou alors on va se lire les uns les autres. Или мы друг друга будем читать? En tout cas, je souhaite que ce que vous espérez se produise. Я очень вам желаю всей души, чтобы то, на что вы надеетесь, сбылось. Merci. Спасибо, у нас есть еще вопрос. Спасибо. Значит, вот в Википедии о вас написано, и сейчас вот подходит у нас в России праздники, мы с нетерпением ждем, как раз вот 4 ноября, ну там по-разному можно назвать, потом Новый год, у нас 23 февраля, 8 марта, майские праздники, у вас всякие Бастилии, и вот вы всегда работаете по 4 часа, вот несмотря на праздники, вот мне хотелось бы узнать, вообще какой у вас ритм вашей писательской работы? Вот это первый вопрос. Спасибо. C'est la période de fête qui commence. Moi, je fête, je me prends pas sur ce jour de fête, et la petite Bastille, par exemple. Est-ce que vous travaillez aussi pendant les jours fériés? Est-ce que vous travaillez tous les jours, 4 heures par jour? Et quel est votre rythme? Comment vous organisez vos journées? Oui, je travaille tous les jours. Aujourd'hui, c'était un peu plus compliqué parce que j'étais en promotion à Moscou. Я действительно каждый день работаю. Сегодня с этим немножко сложнее, потому что я в Москве, я занимаюсь продвижением своей книги. Mais 4h30, c'est un peu comme un pianiste. Il faut faire tous les jours sa gamme, sinon ça devient... on perd le truc. Но на самом деле для меня писать так же важно, как для пианиста играть гаммы каждый день по 4 часа. Если вы пропускаете это время, то вы его многое теряете. Je crois que la régularité est une manière de s'améliorer sans cesse. И когда вы что-то практикуете регулярно, это дает вам возможность постоянно совершенствоваться. Comme aussi un sportif. Un sportif, s'il fait de la natation, il doit faire de la natation tous les jours. Так же, как со спортом можно сравнить, если вы занимаетесь плаванием, вам нужно плавать каждый день. Je fais la discipline de 4 heures tous les matins, je le fais depuis l'âge de 16 ans. С 16 лет я каждый день пишу по 4 часа в день. Et c'est le secret. Si vous voulez devenir écrivain, c'est le secret. Это вот на самом деле секрет моей профессии. Если вы хотите стать писателем, ну вот этим нужно заниматься. En imaginant même que vous n'ayez pas de talent, Даже если у вас нет таланта, si vous écrivez tous les jours pendant 4 heures, vous allez finir par avoir du talent. если вы все равно каждый день будете писать по 4 часа, в конце концов у вас талант обязательно появится. On appelle ça empirisme. Эмпиризм. Par exemple, disons que vous ne savez pas comment faire du pain. Вот вы не знаете, как печь хлеб, например.
Si tous les matins vous avez de la farine, de l'eau, de la levure et un four, au bout d'un moment vous allez finir par comprendre comment faire du pain. Если каждый день вы будете что-то делать с мукой, водой и дрожжами, то в конце концов вы все-таки поймете, как же нужно печь хлеб. La régularité, c'est le secret de tout. Регулярность, постоянная практика – это вообще секрет всего. Ключ к успеху вообще во всех областях. Скажите, пожалуйста, когда вы путешествуете, встречаете ли вы там знакомых? И когда, может быть, вы возвращаетесь туда еще раз, как вы общаетесь с прежними знакомыми? И уходя, и еще не закрыв за собой дверь, вы надеетесь на встречу с ними? И на каком языке говорите? И как вас оценивают те люди, с которыми вы встречаетесь? Спасибо. Возьмите, пожалуйста. Dans quelle langue vous leur parlez? Quand vous partez, est-ce que vous espérez Ah. Quand je voyage, je parle en anglais. Вообще, когда я путешествую, как правило, говорю чаще всего по-английски. De temps en temps, je reconnais des gens que j'ai déjà vus dans d'autres dédicaces, comme Mademoiselle, Я qui часто, m'a на posé la самом деле, première question. где узнаю людей, которые уже были на предыдущих встречах, и которые подписывали книги, как, вот, например, девушка, которая первая задала вопрос. Et je ne suis pas très physionomiste. Я не очень хорошо разбираю, как бы запоминаю лица. Il y a peut-être des gens qui sont déjà venus que j'ai déjà rencontrés, est-ce qu'ils peuvent lever la main? А есть ли тут люди, которые уже были на предыдущих встречах? Могут ли они поднять руки? Ok. Hello. Ah oui, je me rappelle la conférence que j'ai. Ok. Et vous savez, je reste pas très longtemps durant ces dédicaces. Я редко остаюсь надолго вот, во время моих сеансов, когда я подписываю книги. Souvent, je vais faire une interview, une dédicace, une interview, une dédicace. И часто, когда я приезжаю в другую страну, у меня очень такой насыщенный график, это интервью, встречи с читателями, потом опять интервью, опять встреча. Alors, j'ai pas beaucoup de temps pour rencontrer. Не так много у меня времени, чтобы вот по-настоящему как-то вот встречаться Surtout с quand je людьми. prends froid. Особенно, когда вот я растужаюсь, как сейчас. Вы говорите о своей последней, ну вот этой жизни, а меня интересует о книжных. Вот когда вы идете по темному коридору и заходите в другие времена. Да, я про книжное время спрашиваю. Спасибо. J'ai des gens qu'il me semble que j'ai déjà rencontrés dans des vies antérieures. Есть люди, мне кажется, что да, я уже с ними встречался в предыдущих жизнях, Mais j'en suis pas sûr. но я не могу быть в этом уверенным. Par contre, il y a des endroits, il me semble que je connais déjà. Есть места, где, мне кажется, я уже был раньше. Désolé. Et des fois, il y a des gens, je n'ai pas besoin de leur parler, on se comprend très vite. Есть люди, мне даже не нужно с ними разговаривать, мы тут же понимаем друг друга. Peut-être je les ai connus dans des vies antérieures. Может быть, мы уже встречались в предыдущих жизнях. Ça vous arrive d'avoir cette impression? А у вас бывает иногда такое ощущение, что вы с кем-то уже встречались? Вот я только что с Робертом Бёрнсом встретилась. Вот сейчас. Да. C'est qui? А кто это? Известный шотландский поэт C'est un grand poète écossais. Роберт Бёрнс. Et vous le connaissiez déjà? Да. И вы уже с ним раньше, да, встречались? Да. D'autres vies précédentes? В предыдущих жизнях. Vous étiez sa femme? Вы, может быть, были его женой? Ну. Vous l'avez connu dans quelle vie? В какой жизни вы с ним познакомились? В детстве я с ними познакомилась. C'est quand j'étais petite, quand j'étais enfant. Ah. Mais c'est le vrai Robert Burns. Настоящим Робертом Бёрнсом, да? Да. Oui, je croyais que vous l'aviez connu dans une vie antérieure. Mais То есть вы как Je бы... parle français un peu. То есть вы с ним все-таки в предыдущей жизни встречались, да? Все правильно? Vous l'avez Oui, connu, c'était dans la vie vous l'avez connu dans une vie antérieure et vous l'avez re-rencontré ici. И вы с ним встретились сейчас снова, да? C'est un peu comme le film Highlander.
Вот как вот этот вот фильм Highlander. «Хайландер». You know Highlander? Знаете такой фильм? C'est Christophe Lambert. Mais j'aime bien l'idée que nous avons des amis d'âme, des clubs de copains d'esprit, et nous nous retrouvons vie après vie. Мне вообще нравится эта идея, что вот у нас есть какие-то близкие нам люди, близкие нам друзья, и что мы встречаемся с ними в каждой новой жизни. J'ai rencontré une fois une médium Однажды я встретился с медиумом, qui m'a dit que la compagne que j'avais à l'époque, je la rencontrais dans toutes les vies. Dans toutes mes vies, on se retrouvait, mais juste 3 ans. и 3 ans. вот, он мне сказал, что на самом деле в каждой жизни будет человек, твой друг, с которым ты будешь встречаться, в каждой жизни, но только на 3 года. Mais chaque fois, nous étions séparés par quelqu'un d'extérieur qui nous empêchait de continuer. И каждый раз вот появлялся кто-то, какой-то внешний фактор, который нас разлучал и мешал нам продолжать дружить. Et donc, vu que j'étais avec cette femme pendant 3 ans, quand est arrivé les 3 ans, on a fait une fête pour dire que la malédiction des 3 ans s'arrêtait. И я был в отношениях с женщиной 3 года, потом прошли эти 3 года, и мы отпраздновали эту дату, чтобы сказать, ну все, проклятие 3 лет прошло. Et une semaine plus tard, il y a quelqu'un qui est venu compliquer notre couple et nous a empêchés de continuer. И вот буквально неделю спустя появился некто, который помешал нам в отношениях оставаться. Donc la prédiction de la médium s'est réellement produite. Je ne suis resté avec elle que 3 ans. То есть действительно вот это предсказание медиумом сбылось, и даже вот с ней я смог остаться только 3 года. Жить только 3 года. C'est romanesque, mais c'est comme ça. Ну вот можно было бы подумать, что это я вам роман какой-то пересказываю, но на самом деле это правда. Вот это действительно со мной случилось. Спасибо. У нас есть еще вопрос, пожалуйста. Bonjour, je m'appelle Angèle et je suis très contente de vous voir. À la fin du livre, vous exprimez votre gratitude à Thierry Leroux qui vous a aidé à faire une session de régression dans l'Atlantide. Et qui étiez-vous et qu'est-ce que vous avez eu? C'est tout. En Atlantide? Tu peux traduire? Давайте, может быть, вы задайте вопрос по-русски. Простите. Все поняли. Я задала вопрос автору, что в конце книги он выражает благодарность Thierry Leroux, который помог с сеансом регрессии в Атлантиде. Я спросила, кем был автор и что он видел. Alors, c'est Philippe Leroux. Quand j'étais en Atlantide, je soignais les gens avec les mains. Когда я жил в Атлантиде, я руками лечил людей, наложением рук. Je percevais avec les mains des lignes blanches et rouges sur les corps. Я наложением рук определял белые и красные линии. De ce que je m'en souviens. Это все, что я помню. Et j'étais très cool. Я был очень спокоен, очень расслаблен. Et je vivais très longtemps. И я жил тогда очень долго, моя жизнь была очень долгой. De la sensation que j'ai eue, j'ai vécu 821 ans. 821 год я прожил. Вот такое у меня было ощущение. L'espérance de vie était vraiment beaucoup plus longue. Потому что в то время продолжительность жизни была гораздо более долгой, длинной. Et quand on vit 821 ans, on se prend plus la tête avec les petits problèmes. И когда вы живете 821 год, какие-то мелочи жизни вас уже не занимают и не волнуют. On est vraiment dans une énergie de vie et de joie de vivre. И вот вы просто идете в потоке радости, и вы радуетесь тому, что вы живете. Dans nos vies, on a à peine le temps de comprendre, on meurt. То, что вот время, которое у нас есть время, которое мы проживаем, потом мы умираем. Mais si on a beaucoup de temps, on devient philosophe, automatiquement. Но если перед нами большое количество времени, то мы просто сами с собой становимся философами. Et comme dans le livre, puisque j'ai assisté au déluge, Я на самом деле присутствовал при потопе, я видела это своими глазами, как и в книге я описываю.
C'était un tsunami, Это случилось цунами, et puis je suis mort noyé, и я утонул, comme tout le monde. как и все, собственно. Mais c'était pas triste, c'était juste la fin d'une vie. Но это не было каким-то грустным событием, это был просто конец жизни. D'ailleurs, la plupart des vies, donc je suis mort, et quand on meurt, des moments où on sent qu'il va y avoir autre chose après, c'est moins grave. На самом деле, вот это можно сказать про все мои предыдущие жизни, да, как бы приходит смерть, но вы знаете, что что-то будет потом. И смерть уже не воспринимается так трагично. Ce qui nous fait peur dans la mort, c'est qu'on se dit que tout s'arrête. Потому что нас пугает смерть? То, что мы говорим, все, на этом все кончится. Mais si on croit à la réincarnation, bah, ça veut dire juste c'est la fin d'un épisode et l'épisode suivant va arriver. А если мы верим в реинкарнацию, то мы просто говорим, это вот конец серии, а потом начнется новая серия. C'est pour ça que je crois que l'idée de la réincarnation et des vies antérieures est plutôt une idée qui rend les gens heureux. Поэтому я убежден, что вот идея об реинкарнациях и о предыдущих и последующих жизнях, эта идея позволяет людям быть счастливыми, чувствовать себя счастливее. Parce que les choses sont pas graves. Si on rate sa vie, eh ben on reviendra. Ну, не получилось что-то в этой жизни, получится в следующей. Sinon, des fois le soir, quand je me réveille, je reviens d'Atlantide et je discute avec lui. А иногда у меня бывают такие вот мгновения, когда я как будто бы вновь оказываюсь в Атлантиде, и я разговариваю с этим человеком. Et puis, c'est comme un copain. Это мой друг, если бы он был моим другом. C'est le grand avantage d'avoir beaucoup d'imagination et beaucoup d'intérêt pour les choses de l'esprit, c'est que l'on peut s'amuser à ce genre de jeu quand on veut. У меня на самом деле как бы в этом большое преимущество, когда у вас богатое воображение, и когда вы можете как бы разные опыты проводить со своим разумом, то вот вы можете играть в такие игры легко и с удовольствием. Et c'est pour ça que je propose à mes lecteurs de faire pareil, qu'ils s'amusent à explorer leur vie antérieure. Поэтому я предлагаю своим читателям делать то же самое, исследовать свои предыдущие жизни. Voilà, merci. Спасибо. Спасибо. Спасибо большое. У нас осталось время на несколько вопросов. Я уже бегу к следующему. Я стараюсь быстрее. Добрый вечер, Бернард. Для начала хотел бы вас поблагодарить, потому что я довольно-таки в раннем возрасте пришел к агностизму, и это благодаря вашему творчеству. Это, было очень важным этапом в моей жизни, и у меня к вам немного такой сложный вопрос, немного научный. Мне очень нравится ваша идея реинкарнации, но при этом я бы хотел ее немного оспорить. Да, я все-таки считаю то, что реинкарнация это не нечто такое, что мы выбираем сами после смерти, да, другой сосуд, а скорее это генетический код в каждом человеке. То есть человек эволюционировал, и, соответственно, наше новое тело это не выбор, скажем так, наугад, а это просто смесь наших предыдущих предков. То есть, это скорее больше именно генетическое, и когда мы видим нас в прошлых жизнях, это мы видим скорее наших потомков, нежели других людей. Наших потомков. То есть мы реинкарнация наших генетического продолжения, а не... En fait, j'aimerais déjà vous remercier parce que grâce à vous, je suis devenue agnostique. Et vous avez joué un rôle important dans la vie spirituelle. Et aussi, en fait, moi, j'ai une petite attribution de réincarnation. J'aimerais aussi la contester dans une certaine façon, parce que je ne pense pas qu'on choisisse nos vies, nos vies, que en fait, c'est aussi l'héritage génétique qui joue un grand rôle. Et quand on visite nos vies antérieures, on voit de certaine façon la vie de nos descendants. On est aussi le fruit on est conditionné aussi beaucoup par les gènes, et les gènes jouent aussi un grand rôle. Il y a deux chemins, il y a le chemin du corps, il y a le chemin de l'esprit. Есть на самом деле два пути. Путь тела и путь разума. En effet, sur le corps, on hérite de nos parents, de nos grands-parents, de tout ce qu'ils ont fait, et nous héritons d'une part de ce qu'on appelle épigénétique, c'est-à-dire qu'ils ont inscrit dans leur code génétique toute leur histoire. И действительно, что касается нашего тела, мы несем в себе историю наших предков. И
вот этот вот генетический код, который они создали совместными усилиями, мы его несем в себе? C'est une bonne question que vous posez là parce que précisément j'ai aussi essayé de connaître l'histoire de mes gènes, de mon ADN. И вы очень, на самом деле, хороший вопрос задаете, потому что я действительно интересовался историей своей семьи и сделал тесты на ДНК. Et j'ai trouvé, en fait, la plupart de ma famille vient de Pologne. И я выяснил, что большинство моих предков родом из Польши. Il y a entre 1400 et 1500, il y a un peu d'influence espagnole, italienne et якут. И также есть влияние испанское, итальянское и якутское. Ça, c'est mon ADN. Ça, Вот c'est это мое scientifique. ДНК. И это то, что научно доказано. Mais je ne sais pas si c'est de l'amour ou si c'est des viols. Ну, я не знаю, все ли там было по любви. C'est arrivé dans mon code génétique. Но вот так или иначе эти элементы в моем генетическом коде присутствуют. Mais c'est pas aussi diversifié que mes réincarnations. Но это не все так, нет там такого разнообразия, которое я нахожу в моих предыдущих жизнях. Mes ancêtres n'ont pas beaucoup voyagé. Мои предки немного путешествовали, немного передвигались по миру. Par contre, mes réincarnations, elles sont apparues partout. А вот в моих реинкарнациях я был в огромном количестве разных мест. C'est pour ça que j'aime bien l'idée qu'il y a un voyage de l'esprit et un voyage de l'ADN. Поэтому мне все-таки нравится идея, что есть путь ДНК, но есть и путь разума, путь сознания. Mais vous connaissez aussi votre ADN? А вы знаете ваш код ДНК? Не совсем. Ну, я... Connaissez vos grands-parents? Но вы знаете бабушку и дедушку? Да, конечно. Ну, Vos arrière-grands-parents? А прабабушку и прадедушку? Частично. Я нет, я верю в целом в идею реинкарнации. Мне, ну, то есть я считаю, что это не конец, но вот опять же, то есть, все-таки мне кажется, тут есть прям именно научный более подход, потому что вот именно наши предыдущие жизни это скорее память, ну, то, что заложилось, и это не обязательно должны быть именно наши бабушки, дедушки, близкие родственники, а даже какие-то дальние, ну, да, дальние частички ДНК, которые были в людях, которые, ну, могли быть на другом конце света. D'accord, ok. Хорошо, да, возможно. Merci pour votre question. Спасибо за вопрос. У нас есть еще вопрос, пожалуйста. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, вы не боитесь, что читатели перестанут читать не вообще вас, а книги? И видите ли вы какие-то тенденции к этому или наоборот к обратному? Craignez-vous pas qu'à un moment, les gens cessent de lire des livres, pas justement de lire des livres en général? Est-ce que voilà, vous voyez des tendances qui vont bien? Alors, en effet, ça serait terrible. Действительно, было бы ужасно. Parce que les livres, c'est ce qui rend les gens intelligents. Потому что именно книги делают людей умными. Les gens qui n'utilisent que la télévision, le cinéma, les jeux vidéo, Internet, ils sont dans un monde qui, tout le temps, tout va trop vite, avec beaucoup d'émotions, mais ils n'ont pas le temps de se concentrer. Потому что люди, которые потребляют информацию только через глаза, да, которые смотрят кино, телевидение, интернет, видеоигры, в их мире все происходит очень быстро, с большой эмоциональной нагрузкой, но они теряют способность концентрироваться. Les livres obligent le lecteur à créer ses propres images, donc à se transformer en réalisateur de cinéma. А когда вы читаете, вы сами создаете свои образы, и вы как будто бы снимаете свой собственный фильм. Quand on lit un livre, on devient créatif. То есть, когда вы читаете книгу, вы пробуждаете свой творческий потенциал. Mais quand vous allez au cinéma, vous subissez les images du réalisateur, donc vous avez la musique, les images, vous ne faites que recevoir quelque chose, mais vous ne créez rien. А когда вы смотрите фильм, вы ничего не создаете, вы просто потребляете образы, которые кто-то создал до вас. Je crois que les gens qui lisent des livres comprennent plus de choses que les gens qui n'en lisent pas. Я думаю, что люди, которые читают книги, им для понимания доступно гораздо больше вещей, чем для тех, кто книг не читает. Et ils sont plus difficiles à manipuler. И ими сложнее манипулировать. C'est pour ça que je me bats en France pour qu'il y ait de plus en plus
de jeunes qui lisent. Поэтому я вот делаю все возможное, чтобы во Франции как можно больше молодых людей читали, чтобы у них больше был доступ к книгам. C'est un combat contre l'illettrisme qui n'est pas gagné du tout. Это борьба с безграмотностью, которую я веду и которая, конечно, совершенно пока еще эта битва еще не выиграна. Il y a de plus en plus de jeunes qui ne savent même plus lire un livre jusqu'au bout. То есть очень много молодых людей, которые уже просто не способны дочитать книгу до конца. Et c'est pour ça aussi que je me déplace beaucoup, je rencontre les lecteurs et j'essaie de diffuser cette image. Notre monde est en train de perdre ses abeilles, il est en train de perdre ses lecteurs, et tout ça participe à un retour vers quelque chose de primitif. Именно поэтому я много путешествую, постоянно встречаюсь с читателями. Мы теряем читателей, наш мир теряет пчел, так же как и читателей, и мы возвращаемся к какой-то более примитивной форме существования. Donc je crois que c'est à nous les écrivains de tout faire pour que les gens aient encore envie de lire. Et la meilleure manière de faire ça, c'est de faire des bons livres. И писатели должны, конечно, делать все возможное, чтобы люди продолжали читать. И что они могут делать для этого? Они должны писать хорошие книги. А какие писатели вас творчески побуждают и сколько часов в день нужно отводить именно чтению, а не писательству? Et quels écrivains vous nourrissent et combien d'heures par jour vous lisez? Combien d'heures par jour vous lisez? Je lis beaucoup de fantastique et de science-fiction. Я очень много читаю фантастических книг, научной фантастики. Et beaucoup de livres d'histoire. Очень много исторических книг. Les écrivains qui me nourrissent, longtemps ça a été Philippe K. Dick a été l'écrivain qui m'a le plus nourri. Филипп К. Дик огромное влияние на меня оказал. Quand j'ai lu Philippe K. Dick, j'ai trouvé qu'il était tellement en avance sur les autres, c'était comme un homme du futur qui revenait dans notre présent. Когда я прочитала его книги, у меня возникло ощущение, что это вообще человек из будущего, который из будущего пришел в наш мир и вот нам что-то интересное рассказывает. Sinon, j'essaie de trouver des choses nouvelles. Ce que j'attends d'un livre, c'est qu'il me surprenne. Вообще, я всегда нахожусь в поиске каких-то новых идей, новой информации. Я, конечно, очень хочу, чтобы книга меня удивляла. Pour l'instant, ça fait longtemps que j'ai pas eu de grand émerveillement de lecture. На самом деле, уже очень давно мне не попадалась книга, которая бы меня по-настоящему поразила, очаровала. Mais je devrais lire plus moi aussi. Je dois lire 1 heure par jour à peu près. На самом деле, мне, конечно, следует читать больше. Сейчас я где-то час в день посвящаю чтению. Et j'écris 4h30, c'est-à-dire que quand j'ai écrit, j'ai pas forcément envie de lire. А вот пишу я 4,5 часа, и на самом деле, когда вы пишете, вам не очень хочется читать самому. Les deux activités ne sont pas forcément liées. Потому что эти два вида деятельности не очень друг с другом связаны. Victor Hugo disait « Les vaches ne boivent pas de lait ». То есть Виктор Гюго говорил, что коровы не пьют молока. Vous pouvez très bien produire des livres et ne pas lire vous-même beaucoup. То есть на самом деле вы можете писать книги, при этом вы можете сам много не читать. Enfin, tant que les jeunes liront, ce monde ira bien. Et quand les jeunes ne liront plus, ce monde ira mal. Пока молодежь будет читать, с этим миром все будет хорошо, но когда они читать прекратят, все будет гораздо хуже. Спасибо. Спасибо большое. Bonsoir. Hein? Bonsoir. Bonsoir. Ah, je peux dire. Je veux poser des questions qui me posent toujours mes étudiants pendant nos лекции, pendant les séminaires, quand nous parlons de vos livres. Хотела задать вопросы, которые мне задают студенты мои во время семинаров, во время лекций, когда мы говорим о книгах Бернара Вербера. Ils demandent premièrement pourquoi la critique française vous a donné cette étiquette, l'enfant terrible de la литература française модерна. Почему французская критика вот такую этикетку буквально повесила на нашего милого гостя, enfant terrible, ужасающее дитя современной французской литературы. Qu'en pensez-vous? Что вы об этом думаете? Современно. Je vais vous faire une photo d'abord.
I want to remember. Merci pour votre question. Благодарю за вопрос. Je ne suis pas dans le système parisien. Я не принадлежу к французской литературной системе. Parce que Парижской. la littérature d'imaginaire en France est très peu représentée. Вообще вот эта фантастическая литература во Франции очень плохо представлена. Quand j'étais journaliste au Nouvel Observateur, ils nous avaient interdit de parler de science-fiction, de fantastique, et même de thriller et de polar. На самом деле, когда я работала журналистом в журнале Nouvel Obs, у нас был запрет писать о книгах в жанре фантастика, триллер и даже детектив. Ils pensaient que c'était la littérature pour les adolescents, donc c'est pas une littérature intéressante. То есть они были все убеждены, что это литература для подростков, и то есть она не представляет никакого интереса. Ils sont aussi dans une littérature qui est souvent égocentrique. И очень много эгоцентричной литературы. C'est l'écrivain qui raconte sa dépression, son alcoolisme ou pourquoi sa femme est partie. То есть когда писатель подробно рассказывает о своей депрессии, о своем алкоголизме или пишет книгу о том, почему же все-таки от него ушла жена. Ce qui est 90% de la littérature parisienne. Это 90% вообще всей парижской литературы. C'est pour ça que j'ai dit 90%. Поэтому я и говорю, что 90%. Non, mais regardez bien les émissions de télévision, vous verrez, Даже посмотрите французское телевидение. il n'y a pas de littérature d'imaginaire. Там ни слова не говорят о фантастической литературе. C'est, en fait, même à l'époque de Jules Verne, ces livres n'étaient pas du tout chroniqués. На самом деле, даже в эпоху Жюль Верна на его книги вообще никто не писал критику. C'est après sa mort, en 1950, qu'ils ont découvert Jules Verne. То есть уже только после его смерти, в 1950 году, вдруг мир открыл для себя Жюль Верна. Et en 1950, donc il a dû mourir en 1910, et en 1950, tout d'un coup, il y a quelqu'un qui a dit, en fait, mais c'est des vrais bouquins. То есть, на самом деле, умер-то он еще в 1910 году, и только в 1950 году кто-то прочитал его книги и сказал, ну это же настоящая литература. Quand j'étais journaliste, au Nouvel Observateur, il y a longtemps, j'avais essayé de faire une nécrologie de Pierre Boulle. И когда я работал журналистом в Nouvel Observateur, в журнале Nouvel Observateur, я решил написать некролог по Пьеру Булю. Et quand j'ai proposé de faire la nécrologie au chef de rubrique, il m'a dit c'est qui Pierre Boulle? И когда я предложила эту идею редактору рубрики, он сказал, ну а кто это вообще? Пьер Буль это кто? J'ai dit c'est lui qui a écrit Le pont de la rivière Kwai et la planète des singes. Он сказал, ну он же написал Le pont de la rivière Kwai. Мост через реку Квай и Планета обезьян. Et il m'a dit, ah, je croyais que c'était un film américain. Он говорит, да, я думала, это просто американский фильм. Et j'ai dit, avant d'être un film américain, c'était un roman français fait par un auteur français. Я говорю, ну перед тем, как появился американский фильм, вообще это был французский роман, который написал французский писатель. Mais si le chef de rubrique littéraire du Nouvel Obs n'a jamais entendu parler de Pierre Boulle, ça veut dire que c'est fini, ils ne s'intéresseront jamais à cette littérature. Ну, просто представьте себе, если редактор литературной рубрики журнала Nouvel Observateur никогда не слышал о Пьер Буле, ну, значит, как бы с этой литературой это как бы все, это конец. То есть они никогда не будут писать. C'est aussi pour ça que c'est un combat héroïque qui me plaît beaucoup, c'est que je suis seul contre tous. И мне очень нравится вот эта вот борьба, героическая борьба, которую я веду, потому что я один против всех. Et ma récompense, c'est que par contre, les Russes... Oui, mais Robert Merle, plus personne ne parle de lui. Et Barjavel, plus personne ne parle d'eux. Mais ma récompense, c'est que par contre, j'arrive à venir ici en Russie, rencontrer un public en Russie. Но вот моя награда заключается в том, что я приезжаю в Россию, встречаюсь здесь с своими читателями. De même, Jules Verne était très connu en Russie. И даже Жюль Верн, насколько я знаю, тоже очень известен в России. Donc, ce qu'on n'a pas à Paris, on peut le trouver dans le reste du monde. Et je voyage beaucoup dans le monde entier, où en effet, mon travail est mieux connu que dans mon propre pays. C'est la phrase d'une des prophètes dans son pays. И на самом деле я много путешествую по миру, и часто убеждаюсь, что в других странах мои книги пользуются большим успехом, чем во Франции. И тут, конечно, уместно вспомнить фразу, что нет пророков в своем отечестве. Mais cette place me convient très bien. Но мне очень подходит эта роль, это место. Et j'essaie de faire bouger les choses. И я делаю все возможное, чтобы ситуация изменилась.
Mieux vaut être pirate que faire partie de l'armée officielle. Лучше быть пиратом, чем служить в официальной армии. Merci. Et encore, savez-vous, mes étudiants disent qu'on vous nomme ainsi parce que chaque votre roman, c'est un roman total. C'est un roman qui rassemble plusieurs genres, qui les transforme. C'est une mythologie moderne. Merci beaucoup. C'est- Vous avez des bons c'est- étudiants. Студенты говорят о том, что каждый роман нашего гостя – это соединение самых разных жанров, которые он трансформирует и лепит из этих традиционных якобы жанров, делает современную мифологию. И они говорят, что когда они читают произведения нашего гостя, то они вспоминают о работах, скажем, Ильи Пригожина, о Стивене Хокинге, они вспоминают современных психологов, потому что это соединение научных знаний, литературоведческих знаний, и вот такая мифология современная. Merci beaucoup. Спасибо большое. Бернар, Московский дом книги выражает вам огромную благодарность за то, что вы сегодня пришли, уделили нам свое время. Вы у нас второй раз, мы безумно рады, очень горды, если честно. Давайте мы еще раз поблагодарим нашего гостя.